До нас звернулася мешканка Слов'янська. Її рідні тимчасово відсутні у місті. Вона доглядає їх будинок. Днями у двір зайшли незнайомці з народного ополчення і вирішили оселитися саме у цьому місці. Ми звернулися до голови слов'янського виконкому, щоб він прокоментував ситуацію. Коли у нас возник вопрос о том, що була зайнята квартира, ну нам дійсно необхідне дані Ну как же, ну жилое помещение, которое используется нами по военному назначению, вот то жителям предоставляется, то ли обменное жилье, то ли мы им компенсируем проживание где-то на, на другой квартире. К нам сюда в исполком обращайтесь, пожалуйста, все. Без, то есть вот недавно, буквально вчера был такой вопрос, и мы его сегодня решили. Всех все устраивает, все нормально. Ну, происходит это, бывает. То есть, но, но гарантия того, что люди не будут спать на улице однозначно. То есть мы всегда идем навстречу, я же говорю, надо, отдадим дом, там есть у нас маленький жилой фонд. Так что можем расселить людей, если необходимо. Не проблема.